Кофе для Львова больше, чем любимый напиток. Это целая философия. С чашечки ароматного здесь начинают не только утро. Его пьют в обед и вечером. А конец сентября – особое время. В одном месте во время кофейного фестиваля можно попробовать самые лучшие сорта этого напитка. На каждой улочке в каждом уголке города расположено множество кофеин. И везде варят свой фирменный напиток, рецепт которого держат в строжайшем секрете. В такие дни у горожан появляется возможность приобрести любимый сорт и даже разведать секреты его приготовления. Презентует нас сегодня кава Почейский и обычный эспрессо. До кавы Почейского входит 5 грамм ликера Почейского. На специальное его привозят из Чехии. А также вот такие прекрасные десерты Муллен Руш и Спартак. Помимо дегустации кофе, целые представления устраивают шоколадные фабрики. Угощают своими лучшими лакомствами и делают эксклюзивные подарочные плитки шоколада. За час пребывания на этом фестивале мы встретили туристов из разных городов нашей страны и гостей из Польши и России. Во Львове всегда прикольно, всегда Интересно, всегда хочется прийти в центр и просто погулять, провести время, а деткам это вообще забавно. Я хожу и пробую, я хожу и пробую, какое, какое вкуснее, то и будем пить, а пока пьем все подряд. Этот фестиваль проходит во Львове уже в пятый раз. Организаторы посчитали, что за три дня львовяне и гости города выпивают трехмесячную норму кофе, но еще никому от этого не было плохо. Житомир говорить, що там дитинство починається з кави і в сосочки для дітей додають Юльянам кави. Тому це дуже було на поверхні. львів'яни п'ють кави. І ідея цього свята вона була така дуже органічна. І судячи по тому, скільки учасників, скільки знімальних груп, скільки журналістів, скільки туристів, то я думаю, що свято прожилося. Воно стало таким головним і найароматнішим святом осені в Україні. Тарінна частина Львова одна велика достопримічательність: що не строєння, то пам'ятник архітектури, готичні собори, кастюли, монастирі. Очень часто туристам не вистачає времени, щоб посмотрети всі цікаві місця. Гіди працюють круглосуточно, побережніть по ночним вулицям і узнать об історії кожного строєння предлагають запровадження бургомістра Львова, пана Шлюсера. В формі перформанса проходить вся ночна екскурсія. Я людина, яка працює вночі. Чому працюю вночі? Тому що в нас в день є міський голова, але рівно в 10-й годині э, вечора, тобто півгодини тому, він ліг спати. І відповідно, коли людина спить, то вона себе не контролює, правда? Тому не може бути так, щоб вечором, після десятої години вечора, не було людини, яка би не слідкувала за містом. Силізований кафе є ще одна ізюмка Львова. Здесь їх називають кнайпи. Ресторан Катівня здійман в стилі кімнати для питок. Здесь представлені железні маски, іспанський сапожок і гільйотини. В качестве жертви самая большая колбаса, яку називають Ксенія. Наш ресторанчик віддався на м'ясі, знав, що врубати. Був м'ясник в своєї в роді, анатом знав, як таку басу робити. І от, бачите, ми її. шинкуем на гильотене. Сало. Так называется еще один ресторан. Национальный украинский продукт присутствует не только в меню, он повсюду. Картины, мебель и даже коллекции одежды посвящены именно салу. Также его добавляют в суши и подают с шоколадом. В центре ресторана бьется сердце, которое полностью сделано из этого продукта. Его называют сердцем нации. Это меню э, из разных культур, которые Таня Мун. Это такая, э, скульптор. Э, они полностью с салом. Дістівного просто перемеленого соленого з різними гарнірами. Допустимо, я прутень Ван Гога в вигляді статевого члену мужчини. Так він фарширований варениками. То и крижавка, и, ну, разные уж сорти. То есть это очень вкусно и уж это очень полезно. Львов полон сюрпризов и приятных неожиданностей. Над имиджем города работают не только местные власти, бизнесмены, но и сами жители. Незаурядный внешний вид многих прохожих само по себе уже доставляет удовольствие и создает индивидуальную ауру города. Львовяне постоянно придумывают новые развлечения для туристов. Надеются, что после Евро-2012 сюда будут приезжать еще больше гостей. Ольга Шилкина, Руслан Новиков, Панорама.